Всем привет! Вы на канале Hitman. Сегодня вы узнаете о пятерке самых умных собак в мире. Собака – это друг человека, но далеко не каждое животное этого вида может стать настоящей опорой и защитой для своего хозяина. На пятом месте нашего топа немецкая овчарка. Немецкая овчарка – это порода собак, которая нравится практически всем. Помимо того, что эта порода очень красивая, она еще и очень умная. Это показывает даже то, что именно немецкие овчарки чаще всего становятся служебными собаками или помощниками людей с ограниченными способностями. Тот факт, что немецкая овчарка является одной из самых умных собак в мире, доказывает еще и тем, что эти породы очень часто снимаются в фильмах. Стоит отметить, что немецкая овчарка – это универсальная порода собак, поскольку она может использоваться в качестве охранника важных объектов, в качестве домашнего питомца, в качестве служебного пса и так далее. Но опять же стоит напомнить, что полезной и послушной эта порода собак станет только при правильной дрессировке. На четвертом месте Бордер Колли. Бордер Колли – это порода собак, которые относятся к категории пастушьих. Именно эти собаки использовались на пастбищах и на некоторых территориях Англии. Было вычислено, что эта порода появилась приблизительно в конце 19 века. Можно сказать, что Бордер Колли является подвидом шотландских колли. Еще одной особенностью этой породы собак является ее правильное телосложение, крепкий скелет и сильные мышцы. Все владельцы такой породы отмечают, что Бордер Колли отличается верностью и, конечно же, умом. Такая порода собак может стать надежным охранником и пастухом, а также верным другом. Некоторые ученые после проведения исследования утверждают, что именно Бордер Колли является самой умной собакой в мире. На третьем месте нашего топа доберман пинчер. Доберманы – это собаки, которые были выведены в Германии для выполнения служебных задач. Несмотря на то, что доберманы входят в список 10 самых умных собак в мире, они очень неординарные. Для начала стоит отметить, что доберманов нужно правильно содержать, для того чтобы раскрыть талант этой породы. Помимо этого, собаки очень любят энергичных людей. Эта порода собак была выведена в 1800 году. Главное ее назначение были защита и нападение в случае опасности. Правильно воспитанные доберманы очень умны. Они могут стать хорошим товарищем и незаменным домашним питомцем. На втором месте нашего топа пудель. То, что пудель входит в число самых умных собак мира, многих может удивить и даже шокировать, поскольку внешне эта собака выглядит не то что смешно, но забавно. Но несмотря на такой внешний вид, эта порода собак выводилась для спасения людей и наблюдения за ними. Мало кто знает, что пудели прекрасные пловцы. Они без труда вытянут тонущего человека с воды. Появился даже подвид пуделей, выведенных для охоты. На первом месте нашего топа золотистый ретривер. Золотистый ретривер – это порода собак с уникальной историей, поскольку эти собаки являются предками собак Святого Джона. Существует 6 пород таких собак. Стандарт этой породы был выведен лордом Твитчем. Именно таким путем был выведен золотистый ретривер. Сейчас их назначение достаточно широкое. Золотистые ретриверы могут быть поводырями для слепых, охранниками и просто друзьями. Помимо этого, такая порода собак считается лечебной. Их рекомендуется заводить семьям, у которых есть дети. Также эта собака обладает отменным нюхом, поэтому их нередко используют в поисковых операциях. На этом все. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить следующий выпуск, и поставь палец вверх. Пока.